Всем доброго дня! Сегодня 28 июня. У нас вчера 27-го был град, сильный ветер, дождь. И сегодня 28 июня прошел сильнейший, просто жуткий дождь с грозой, с ливнем и даже, можно сказать, с ураганным ветром. Вот посмотрите, что стало у меня в саду-огороде. Я живу в ближайшем Подмосковье. Это юго-запад. Новая Москва. Так теперь выглядят мои дельфиниумы, которые только начали цвести. Все поломалось. Смотрите, все поломаны. Все-все. Такие они красивые. Ой, все, они прям сами все. Ну, смотрите. Берешь, они тут же ломаются. Все мокрые. Вот такие красавцы были. Все. Вот там тоже, смотрите, на клематисе висят. Здесь. Надо было все подвязать, конечно, но их очень много. Все переломано. Вот так они теперь выглядят. Зашла с другой стороны, чтобы посмотрели на дельфиниумы. Видите, как их свалило? Вот они валяются. Красавцы. Такие красивые. Видите, какие красавцы. Были красавцы. Вон как сломала. Смотрите. Видите? Ну, все поломаны. В основном все поломано. Жалко. Это картошка вся лежит. Видите? Ну, вот так. Огурцы более-менее. Зато вчера их град побил. Листья все в дырочку. Ой, Господи. Так, вот это вот ежевика на кустах смородины. Вот так выглядит. Ну, картошка поднимется, я думаю. Ничего страшного. Капуста, брокколи. Вот валяется, наверное, сломана. Не знаю. Сейчас надо будет смотреть. Вот. Видите, половину полегло. Розы все осыпались. Часть валяется вот на земле. Сейчас, чтобы видно было. Вот так. Видите? Там тоже вот эти осыпались. Хорошо, не знаю, не сломались вроде. Но все мокрые. Все, естественно, сейчас осыпятся. Вот это только начала цвести. Она вся мокрая. Такая красоточка была. Была красоточка. Все, вот теперь все. Это тоже вся на земле валяется. Ой, там тоже только начала цвести. Такая красивая розочка. Все. Вот эта желтенькая вся осыпалась. Вся мокрая. Сейчас все осыпется, конечно. Ну, что делать? Вот моя другая капуста. Это кальраби капуста. Тоже, видите, была укрыта. Все укрытие смело. Ой, и лук у меня, посмотрите, на лук-порей все. Тряпка эта мокрая. Ой-ой-ой, надо сейчас все в порядок приводить. А это гортензия, смотрите, как ее разорвало. Ой. Ну, в общем, все, надо заниматься. Надо заниматься делом. Одна грязь. В грядку не войдешь, конечно, у нас же глина. Сейчас прилипнет все к обуви. И все. Ну вот. Такой огород, такая грязь. Видите? Прямо там, особенно где лук, видно. Вот малина. От дождя тоже вся, смотрите.
Вся нагнулась. Хотя она у меня была вся, видите, подвязана к палкам, к металлическим. Вот она вся в куче. Ой. Куча мала. И там все, там даже не пройти у меня. Видите? Тоже все мокрое. И все согнулось. Чуть ли не до земли. Вот такой у нас прошел дождь. Сегодня очень сильный дождь был. Сегодня 28 июня. А вчера был 27. Вчера был град. И у меня огурцы. Вот пленка от ветра ее сдуло. И град повредил листья огурцов. Но я не буду вам сейчас показывать. Там надо пленку снимать. И я не подойду. Там очень грязно. Ну, вот показываю, потому что я по тропинке иду. Вот вы смотрите, что у меня тут в малине, видите? Ну, вот еще они начинают отходить. Но дождь был очень сильный. Ой, вот эта малина вообще всю. Видно, оторвалась она от этого. Ой, от опоры вот этой металлической. Не знаю, подниму я. Очень тяжелая она. Смотрите, вся на земле валяется. Вот опора ее. Вот она, ее опора. Вот она. И она оторвалась. И уже красные ягоды есть, кстати. Начинает краснеть. Видите? Вот от соседнего участка ко мне, видите, тоже поломалась. Это горец. Но это они так называют, я не знаю, называется вроде как горец. Вот такие кусты. Вот они сломались и через забор повисли. Единственное, что хорошо, стало очень легко дышаться. После этой грозы дышится просто хорошо. Очень... О, смотрите, все повалилось. Малина вся. Это новые побеги уже повалились. Фу. Вот сейчас работа предстоит. Видите, все кусты разорвало. И, наверное, подвязки, которыми я подвязывала, тоже все оборвались. В общем, надо сейчас браться за дело, ребята. Наводить порядок. Всем всего доброго. До свидания, до новых встреч.